Вот сегодня согнал, ветер поднялся, такая вот толпа. Вчера у меня ястреб забрал с крыши прям серого голуба, и голубка пропала серая. Так что потери есть. Все равно буду гонять. Племя закрыло, эти будут летать до последнего. Кто выживет, то и хорошо. Что такие дела. Их откинуло. На 3 кучи разделились. Ветер порывы где-то 10-12 метров в секунду. Одна куча, на 2 уже. Было 3, сейчас на 2 соединились. Одни повыше, одни вот пониже. Я с утра проснулся, еще голуби закрыты были, а он уже на крыше сидит, ждет их. Так что развелось их куча этих ястребов, он опять шугаются. Сапсана вроде пока не было. Вот вчера гонял, позавчера тишина, а ястребы каждый день они тут летают и ждут, когда я выпущу. Так, 2 недели были закрытые, тоже ураган был сильный. Теперь выпустил, они тут как тут. Вот. Кучка выше. Такое пасмурно. Ну, обещают дождь. Вчера вообще было плюс 15, наверное, тепло. А сегодня уже поменьше. Так что будем гонять. На то они и голуби, чтобы их гонять, чтобы они летали. Они сидели в вольерах. Как некоторые там закрывают их. Но я понимаю, племя надо закрывать, потому что ястреб их уничтожит и сокол. А остальных надо гонять их. Так что это мое, я думаю, мнение. Ну, каждый по-своему. Я их разводил, чтобы гонять и радоваться, чтобы на душе было спокойно. Голубями занимаюсь 6-7 лет. Вот уже. Мне уже 36, а я свое хобби не бросаю. Пускается дождик. Так что вот так. Дождик. Тоже хорошо. Ну, вчера было прям как весной. Тепло. Солнышко. Ветра почти не было. Сейчас вот она порывы начинают. Закручивать их аж. Толпа. Вон еще одна кучка.
долго не летает, потому что, я же говорю, они боятся, зашуганные. Садятся сразу в голубятник, прячутся. Потому что меня там спрашивают, что они тебя дикарят. Ну, потому что их зашугал этот сокол, ну, то есть сапсан этот, ястреб. Сокол на высоте берет, а ястреб с крыши прям их хватает. Так что такие вот дела. Даже шугаются там. Так лучше. Один он в высоте летает. Одиночка. Дождь пускается. Их он откинула. А эти вот над домом. Тянутся сюда. Дождь как специально, как начинаю снимать, дождь идет. Тянутся, тянутся. Эти вот над домом. И оттянулись он. Ручка.
О, уже шуганулись. Уже где-то летит. Так. Одна партия села. Другая вон. И вон еще вверху двое, вот один одиночка. У соседа сел сливной. Что вот так вот. Ладно, то дождь. Всем удачи, всем мира и добра.